Всем привет, друзья! Часто возникает такой вопрос. Если загудел подшипник, то оба подшипника менять парой или один, который гудит? Давайте разберемся. Ответ на самом деле довольно прост. Как правило, подшипники сразу из строя не выходят. И даже когда появляется гул, они могут работать достаточно продолжительное время. Если, конечно, в них имеется смазка. Бывает, что подшипник греется, смазка из него вытекает, и это ускоряет его износ. Если вы первый хозяин автомобиля, и подшипники выработали свой ресурс, который, как правило, очень большой, от 150 тысяч километров и выше, конечно, можно оба поменять, а то и все 4 на обеих осях. Если подшипники не так давно меняли, и один, к примеру, через некоторое время, через несколько месяцев загудел, то дело может быть как в некачественном подшипнике, так и неправильной его установке. Возможно, при установке его повредили, может быть, в нем нет смазки, имеется заводской брак, ну и так далее. Или установили на прослабленную ступицу. Тут менять оба подшипника смысла нет. Также менять оба подшипника нет смысла, если машина досталась с большим пробегом или было несколько хозяев. Тут, как показывает практика, можно менять по одному, так как неизвестно кто, как и в какое время их менял. Какие были условия эксплуатации, какая была загрузка автомобиля, манера езды, качество самого подшипника и так далее. А вообще подшипник может пройти и 300 тысяч километров, и более, если соблюдать рекомендации производителя. Все это играет большую роль. Если ремонт делать самому, то абсолютно без разницы один подшипник менять, а через месяц другой, или менять их по мере выхода из строя. То есть, когда появляется гул, делать замену подшипника. Если гула нет, то подшипник работает нормально, и его менять не надо. Но есть нюансы. Если, допустим, поставить подшипник на прослабленную ступицу, имеющую выработку, то он, скорее всего, проработает меньше. Поэтому часто подшипник приходится менять вместе со ступицей. То же самое касается и задних подшипников. Я далеко не первый хозяин этого автомобиля. По-моему, если не ошибаюсь, 4-й или 5-й. И менял подшипники по очереди. На передней оси один подшипник пережил другой на 5 лет, и я его менял со ступицей. На задней оси тоже менял в разное время и вместе с цапфой. Здесь один подшипник пережил, другой на 8 лет. Я имею в виду на задней оси. В общем, не все так однозначно, друзья. То же самое касается и шрусов. Они тоже быстро из строя не выходят, и какого-то смысла сразу оба без причины менять я не вижу. Тем более, если машина довольно-таки подержанная. Все это мое частное мнение, которое может с вашим не совпадать, но у меня подшипники в дороге никогда не рассыпались. И менял я их, когда они начинали гудеть. Раньше я работал на автомобилях, потом у меня этот далеко не первый автомобиль. Ни разу не было, чтобы в дороге у меня рассыпался подшипник. Всегда менял по мере, когда появлялся гул. Пишите комментарии, ставьте лайк, если видео было полезным. Всем пока!